Всех приветствую, дорогие друзья, на своем канале. Давайте посмотрим на колоде Ленорман такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, конечно, будем с вами рассматривать самое-самое ближайшее будущее. Итак, если вы готовы, мы начинаем. Стучит, гремит, на пороге стоит. Так, смотрите, дорогие друзья, тот, кто он сейчас вот находится в любовных отношениях, будьте готовы к тому, что вас никто никуда не отпустит. Почему я так говорю? Потому что здесь у вас будут меняться ваши взаимоотношения с любимым человеком, с вашим партнером. Не знаю, вы там живете вместе длительное время, либо только начали с кем-то встречаться, но в любом случае ожидайте перемены. Эти перемены, они вас очень сильно, скажем так, поменяют как личность, да, и причем в хорошую сторону. И будьте готовы к тому, что многие из вас, вы для себя поймете то, что именно этот человек, кто рядом с вами именно сейчас, на сегодняшний день, это именно тот человек, с кем вы должны идти по жизни, да. Не могу сказать, что прям хорошую такую светлую дорогу, всего будет, но это именно тот человек, кто вас будет наполнять любовью, невероятной страстью, с кем вы будете, как, знаете, как единое целое. Вот это то, что я хотела сказать. Хорошо, давайте посмотрим, что стучит. Ух ты, мужчина. Мужчина стучит. Либо это ваш муж, ваш любимый человек с хорошими известиями, с хорошими новостями. И, скорее всего, здесь какое-то событие, которое затронуло мужчину. Хорошее событие. И, скорее всего, вы будете вместе что-то отмечать. Может быть, его повышение, да? Может быть, человек получил какое-то да, какое-то подтверждение, какое-то да, которое захочет отметить, например, именно с вами. Ну и также здесь стучится какой-то мужчина. Если вы, например, без отношений, скорее всего, вы можете познакомиться с мужчиной, очень интересным, очень таким ярким, позитивным человеком. Ваше общение будет очень легким, интересным. И где-то, где очень много людей, да, может быть, на какой-то вечеринке, может быть, это будет соцсеть, например, да, если вы там сидите, общаетесь. Вот, но в любом случае ожидайте какого-то мужчины, который в скором времени объявится в вашей жизни. Вот для вас это будет, опять же, как неким разнообразием, потому что такие люди, они встречаются очень-очень редко. Вот, но вам этот человек будет очень-очень приятен. Вот так вот. Кстати, если вы, например, очень сильно переживали за какого-то мужчины, может быть, то, что человек не может объявиться, что у него там происходит, может быть, он как-то чем-то болен, либо болел, здесь все будет хорошо, все решится. Скоро мужчина решит какие-то свои вопросы, и он даст о себе знать. Так, хорошо. Гремит, то есть что вот вашу дверь постучит. Ух ты, а вы смотрите, видите? Да, ну давайте так, это общая информация, но я буду говорить именно то, что вижу, то, что чувствую, и постараюсь передать все нормальными словами, да. Смотрите, в вашу жизнь гремит человек, то есть постучится вот в ваш дом человек, причем этот человек, он вам как близкий, как родной. Либо это в прямом смысле может быть какая-то женщина, которая вам близка. Может быть именно та, которую вы считаете как родным человеком. Может быть и правда это ваш родственник, ваш близкий человек. Но, понимаете, здесь эта женщина, она себя считает шикарной. Она очень такая самоуверенная. Она думает то, что лучше ее нет. Ну, где-то, знаете, как эгоистичная персона может быть. Поэтому здесь, знаете, что? Мне показано, что это именно в вашем самом близком кругу. И, скорее всего, вам приходится с ней общаться, может быть, вы даже знаете, кто эта персона. Сказать, что она что-то вам плохого несет, я не могу сказать, но здесь больше есть какая-то зависть, именно что касается вашего дома. Зависть на ваш дом, зависть на ваши, например, отношения любовные, на вашу семью. Может быть, именно зависть именно на то, как вы умеете вкладываться в семью, в детей, в дом, вот в быт, да. Поэтому здесь просто имейте в виду то, что вот такая персона будет скоро вхожа в ваш дом. Может быть, даже скорпион, да, какой-то здесь. Вот. Ну и также смотрите, какие-то деньги вот-вот вы получите. Может быть, даже от такой женщины темноволосой, такой, знаете, ядовитой на язык, очень ядовитой. Может быть, это свекровь, может быть, это теща, вот, может быть, это еще какая-то женщина, девушка. В общем, от такой персоны вы можете получить деньги. Выплаты, зарплату, может быть, это какой-то подарок будет денежный для вас от такой вот персоны. Но мне именно показывает карта то, что это как
ваша семья, может быть, это родственник, может быть, кстати, это, как я уже говорила, свекровь у кого-то может быть, да. Ну, уже смотрите по своей ситуации. В любом случае, вам вреда я никакого не вижу, чтобы вам нанесли бы. У вас все будет хорошо, вы будете в хорошем настроении, у вас, в принципе, все будет дома хорошо. Так, и давайте посмотрим, на пороге стоит. Ух ты, вы посмотрите-ка. У вас на пороге стоит дорога, в которую вы отправитесь. Возможно, вы длительное время думали над какой-то дорогой. Может быть, вы думали, идти куда-то, не идти, идти кому-то в гости или нет, отправиться или нет. То есть здесь уже какая-то туманность от вас отходит. И вы понимаете, вам становится ясно то, что нечего терять, как говорится, да, и вам необходимо уже принимать решение. Поэтому здесь я вижу, может быть, какое-то решение относительно вашего дома. Может быть, это решение идет относительно каких-то гостей, может быть, вас куда-то позвали, а вы думаете, идти, не идти, ехать, не ехать. Но я вижу, что вы все-таки решите куда-то отправиться. И вы сделаете правильно, потому что вы не пожалеете, вы не пожалеете. Вот, если вы, например, рассматриваете какое-то путешествие, дорогу дальнюю, оно у вас состоится. У вас будет возможность куда-то отправиться, может быть, с кем-то повидаться, может быть, вы сейчас находитесь в таком состоянии, когда необходимо что-то забронировать, какой-то, может быть, отель, там, квартиру, дом, и вы найдете подходящее место. Вот это вот я вижу. Всем вам большое спасибо за ваш просмотр. Всем желаю только счастья, добра и только добрых и хороших известий на вашем пороге. Всем пока!